из лаваша. Нужен лаваш, сливочный сыр, красная рыба и зелень. Намазываем лаваш сливочным сыром. Должно получиться вот так. Режем зелень. Посыпаем наш лаваш свежей зеленью. Тонко режем красную рыбу. Раскладываем рыбку. Аккуратно скручиваем лаваш. Оставляем лаваш в пищевой пленке минут на 30-40. Снимаем пленку, нарезаем и подписываемся на канал. Приятного аппетита!